нравится ходить по городу в 7 утра, в 6 утра, потому что город еще не проснулся и темновато. Еще говорят, фонари везде и очень мало людей. I like it. Это мое. Вот, просто как-то очень умиротворенно по утрам ходить по улицам. Как-то светает, уже не так страшно. Если вам кажется, то, что я вам здесь показываю, очень скучно и как-то слишком умиротворенно, умножьте это на x2, и это будет то, чем я реально живу. То есть это 2x скучно. Иду забирать небольшие подарочки Ане на день рождения. Я не мастер подарков, потому что каждый раз, когда начинается вопрос подарков, и он становится актуальным, я всегда теряюсь, потому что постоянно забываю какие-то вот эти мелкие штучки-дрючки, которые бы хотели мои друзья. Вот. А в плане полезности я плохой даритель, потому что я сама не люблю, когда мне дарят что-то типа супер полезное. Нет, я люблю любые подарки, но мне нравятся больше бесполезные милые вещи. Поэтому обычно я их и дарю тоже. Хотя я знаю, что это плохо, но я надеюсь, ей понравится. Я сейчас вам покажу, что я забрала. Подождите. Hello. Я вообще не высыпаюсь. Я не знаю почему. То ли у меня какая-то опять бессонница, то ли... Ну, это не тревога, возможно. Это не может быть тревога. Потому что я пытаюсь отвлекаться. Я вчера весь день была занята. И я просидела за компом. Я создавала группу ВК, выкладывала видос, делала ему обложку. Вот. Это было такое мини-хобби. Я не считаю, что я сделала что-то полезное. Вот. Я вообще не отношусь к этой записи сейчас как к чему-то реально серьезному, как к какому-то личному бренду. Понятно, из этого можно что-то сделать, но я не хочу. Мне всегда хотелось, чтобы мир был черно-белый, потому что так намного легче. Когда ты понимаешь, что есть определенно что-то плохое и определенно что-то хорошее. И ты знаешь, я выбираю либо это, либо это. И я всегда была так запутана, потому что реальность оказалась совсем другой. И мы живем не в своем мире, где есть определенно что-то плохое и определенно что-то хорошее. Нету черного и белого. Мы живем в огромной серой зоне. И каждая ситуация обладает мнимой оттенком, полутонами, и не бывает правильных ответов. Конечно, есть какие-то общенаучные факты, которые доказывают, но реальность такова, что большую часть нашей жизни мы все-таки сталкиваемся с вещами, которые очень субъективны.
И я очень часто забываю об этом. И очень часто теряю свое мнение, очень часто смотрю на других, очень часто перестаю слышать свой голос в куче голосов в интернете. И я просто хочу сказать, если вы тоже такой же, как я, и вы теряете себя, и вы не знаете, где хорошо, где есть плохо, то знайте то, что хорошо — это вы. Доверяйте себе. Всем доброе утро. Это мой уже 3-й день в Качканаре. Я вчера не снимала, потому что я сидела чисто дома, чисто был такой домашний вайбик. Вот. А позавчера я приехала очень поздно вечером, так что не обессудьте, как говорится. Сейчас время для вишневого пирога. Let's go! Для того, чтобы приготовить мой самый любимый вишневый пирог на свете, нам понадобится сливочное масло, сметана, замороженная вишня, 1 яйцо, мука, сахар, щепотка соли и разрыхлитель. Сначала смешиваем все, кроме муки. Здесь не будет никаких граммовок, простите, я не профессиональный кукинг-мастер, я готовлю это в 100-й раз, поэтому делаю все абсолютно на глаз. Еще я зачем-то добавила ванильный сахар. Честное слово, я понятия не имею, зачем его вообще добавляют в тесто. Просто подумала, почему бы и нет. А теперь все перемешиваем. Мне очень нравится этот рецепт, потому что обычно мне нужно около 40 минут, чтобы все приготовить. Это очень быстро. И в последнее время у меня ужасная гиперфиксация на вишне. Я обожаю все с вишней. После того, как мы все размешали, я начинаю добавлять муку. Потом я это все традиционным способом ручками мну, чтобы тесто стало не таким липким. Прервемся на Монику, которая пришла подбирать все, что упало на пол, потому что она вечно голодный ребенок. А теперь начинаем работать с начинкой, вываливаем всю эту вкусненькую вишню в кастрюльку, добавляем сахар, сколько вашей душе угодно. Я еще кладу немного лимонной кислоты и кукурузный крахмал. Вы, конечно, можете предварительно разморозить вишню, но я не увидела в этом смысла, потому что все равно нам потом ее варить, и она разморозится. Тут я уже достала формочку, чтобы смазать ее маслом и начать выкладывать тесто. Я раньше никогда не любила готовить на самом деле, но со временем что-то во мне поменялось. Я распробовала этот процесс. Все-таки есть в этом какая-то своя атмосфера, когда ты дома, и ты просто готовишь, и этот процесс так тебя расслабляет. Тебе даже не важно покушать потом, просто сам этот процесс какой-то особенный. После того, как мы выложили тесто, ставим его в духовку на 15 минут. Затем достаем, выкладываем уже сварившуюся начинку
Укладываем ее и ставим в духовку на 10 минут. После этого пирог будет готов. Я не должна спрашивать. Хаваю крысиные хвосты. Они живые, они живые. Вот такую пиццу мы сегодня кушаем. Не смотрите на мою курочку. Ну да. Нет, не шаришь? Нет. Немного влево. Еще немного. Да нет, не так, вот так. Вот так намного лучше. Меня не видно, да? Да. Я не знаю. Мне кажется, что мы Ты не знаешь «Холодное сердце» наизусть? нахуй нет, знать наизусть. Я возьму. Все, блядь. Что возьмешь? Ничего. Что это? Это... Что тебе надо от меня? Можно задать вам один вопрос? Нет. Поэтому сейчас мы едим Bubble Glass. Давай, как в прошлый раз, зуб сломай. Не было. Ну, кстати, пока она не сладкая. Она очень большая. Вкусно. Она сладкая. Внутри. Ну, поменяла цвет? Кто? Блядь! Субстанция! Не, вроде вкусно. Все, сколько ты ставишь? Блядь! Фокус! Пизда, где глаз? Это или закрыто? Ну, наверное, раздвинул ноги, открыто. Или типа сколько... Вагина? Я не знаю. Вот я не знаю. Ну вайб, Не смотри, надо. какой вайб. Какой? Человек-паук? Нет, тарелочку еще с фруктами дай. С фруктами. Это фрукты, по-твоему? На! Нет? Вон тарелка стоит, еще одна. Клавиатура подключена. А, вот эти Ты наушники? задолбал. Бэйби? Окси. Все испортил. Зачем тебе тарелка с фруктами? Чтобы есть фрукты. Мы смотрим кино. Вайбуем. И забудь, новый день укажет путь. Не боюсь ничего уже. Пусть бушует шторм, холод всегда нужен по душе. Тур-тур. Все, дальше не...